хоть какая-то рыба стала появляться. Там дальше пусто. У меня один выход на скале был одиночный. Но так, я ее даже глаз не увидел. Только тень. Ага. Пришла с моря и в море ушла. Ну, вода... Большая, 2-2,5. Вот здесь по стеночке луфарик начал бегать. И горбылики такие под килограммчик с довольно хорошим висячки. Сверху вниз стрелял со скалы. А. И промазал. Ну, давай еще полчасика покрутимся, да, если что, будем выходить. Потому что так себе. Там прозрачно. Да, намного. Здесь хуже.